Приветствую вас, друзья, снова на рыбалочке. Сегодня мы с Саньком будем ловить вновь рыбульку. 11 мая, время 6 утра. Сейчас замешаем прикормку. Кормиться сегодня буду таким составом: жареные семечки пачка и пачка сладкая кукуруза. У Сани точно такой же будет замес. Мы сегодня попробуем наловить плотвы. Хотя почему попробуем? Мы сегодня обязательно наловим много крупной, хорошей плотвы. Вроде сказал уже, 6 утра. Сейчас замешаю прикормку. И пока она будет настаиваться, съезжу домой, развезу свою детвору в садик, школа. Приеду, прикормочку доувлажню и буду вылавливать местных батонов. Вот. А надо что? Прикормка действительно рабочая по плотве. Насадка кукуруза. Можно, конечно, опарыша, но на опарыша часто мешает ловле уклейка, густера, подлещик мелкий. Как бы целенаправленно не получается ловить одну плотву. Фидер. И все. Оснащенный правильной оснасткой. Но она у каждого своя. Тут ничего не скажу. У меня патерностер. У Сани тоже патерностер. Поводок. Будем ставить 0,14-0,16. Может быть, потом и плетню попробуем, не знаю. Ну, длиной от 50 до 70 сантиметров. Где-то так. Ни меньше, ни длиннее. Ну и еще нужно выбрать правильную местинку. С небольшой глубиной. С небольшой дистанцией. Где есть водится плотва. Так что вот так, ребят, все. Я домешиваю сейчас прикормку, как сказал уже, в город. И все, и потом приеду и будем мы рыбалить, ребятки. Покажем вам с Саньком много-много хорошей крупной плотвы. Надеюсь, покажем. Вот я и вернулся на водоем. 9 час утра. Сейчас буду приступать к ловле. Ловить я буду, как и сказал, на кукурузу, плотву. Ну а пока я катался тут домой, свои дела делал, Саня схитрил, обманул он меня. Стал ловить на опарыше с червем. На кукурузу не ловит плотву, а ловит карася и густеру. Вот так. О, Саня опять поймал, да, на опарише? Ой, хитрит, на опарыше ловит. Видишь, какой хитрый. Плохо стало, что плывет то ли пыльца, то ли непонятно. Ну, короче, какая-то ерунда плывет, типа мелкой травы. Налипает на ниточку. С леской было половчее. А так, в принципе, волна самая то. Небольшая, не маленькая, как раз плотвина.
время обед. Поклеву как-то не особо. Ловил я тут до этого времени. Пытался ловить плотву на кукурузу. Ну как-то не особо результативно. Получается длинный поводок. Поклевывает неплохо, но поклевки очень вялые. Засечь практически невозможно, потому что поклевок не видно. Разбивает кукурузу, достаешь шкурку одну. А оставишь короткий поводок, поклевки есть, вроде неплохие, но опять высечь не получается, потому что не успевает рыба заглотить насадку. Вот. Ну, за это дообеденное время Санек меня тут соблазнил своими карасями на опарыш. Тоже сейчас на опарыше пробую. В общем, будем чередовать опарыш, кукуруза. Немножко решил разбавить я плотвинную свою ловлю. Ветер не стихает, волна тоже. Ну, нормально ловить можно. Да, Саша? Санек, кстати, ну так, нормально уже карасиков надел. Десяток есть, да? Ну, у меня в основном плотва, да густера. Там вон Леха по соседству разместился. Пока не ловит. Одного слил под берег. Сейчас попрет у всех.
час дня уже. Наша рыбалка подходит к своему завершению. Ну, еще немного и будем собираться домой. Вот. После обеда поклевок было много, очень много, но реализация очень сильно хромала. От силы, наверное, процентов 10 реализованных поклевок. Поклевки есть, а рыбуля не засекается. И приходилось постоянно менять насадку. 2-3 заброса опарыша, 2-3 заброса на кукурузу, там потом у Лехи манка еще была. Не особо. После обеда нас порадовало, и как бы вот сейчас клев практически стих. Чем меньше становилась волна, тем хуже становились поклевки, тем реже они становились. Как-то вот так прошла наша сегодняшняя ловля. Погода то ли радовала, то ли нет. Солнышко, тепло, хорошо, но ветер немножко досаждал со своей волной. Конечно, если бы он был более умеренным, волна бы была поменьше, удалось бы гораздо больше надергать. Ну и так, не знаю там что у нас в садках, уже со счета сбились. Но рыбулька есть малёха, и ладно, на том спасибо. Ну показывай, что ты. Давай пошустрее, а то мне что же собираться, Саша. Вот. Ну и мой улов. Вот так. Ну вот и все, ребят. На этом наша рыбалка закончилась. Что поймали, то поймали. Увы, рассчитывали на большее, но ветер, волна очень сильно мешали ловить. Мы ожидали волну поменьше, чем она была в реале. Ну что есть, то есть. Все, всем ни хвоста, ни чешуи. Увидимся.